Так, ребят, ну я уж извините, но тот телефон уже достиг максимального размера. Если тут отключится камера, уж тут извините. В общем, слушайте, как стучит. Вот. Разгоняется. Слушайте. Вот, видите? Вы слышали? Машинка разгоняется. Мне неудобно здесь. Если не отвечает... Она говорила, то, что она... Ну, пена есть. На собеседование. Надо будет полоскать еще. Ну вот как раз полоскание. Знаете, вот вообще на этих машинках Electrolux после не полоскания, но какое-то странное. Она очень мало воды набрала, прям очень. И сейчас кончится. Она, конечно, набирает воды еще, но зачем такое минимальное полоскание сейчас делать-то? Я не пойму, похоже на отпаривание больше. О, пошла. Все, набираем воды по барабану, как я делаю обычно на всех полосканиях, на всех программах. То ли наберет сама, я не знаю. И то, что вот было только что, это не отпаривание, на самом деле, вот она не горела. Это какое-то непонятное кручение, минимальное полоскание, я это называю. Гляньте, сколько воды уже. Но еще это не по барабану.